124 часа ареста, 63 тысячи рублей административных штрафов и 129 часов обязательных работ. Всего составлено 96 протоколов. Это итоги операции штраф. Целую неделю полиция приходила в гости к должникам по штрафам. На начало операции их числилось около тысяч, Сейчас не более 60 человек. Такая мера, как административный арест, применялась в 70% случаев. В остальных случаях применялась такая мера, как административный штраф и обязательная работа возглавляют список нарушений штрафы за появление в состоянии алкогольного опьянения и распитие спиртного в неустановленных местах. Узнать о своих долгах по штрафам можно по адресу Пионерская, 42, кабинет 5, телефон 56 87 73. Восемь огнестрельных ранений получил в драке северодвинец. 16 ноября в баре «Лагуна» на Полярной после употребления горячительных напитков между двумя мужчинами, один из которых военнослужащий, возник конфликт. Охрана бара попросила спорящих удалиться. Выйдя на улицу, конфликт, словесный конфликт перерос в драку. В ходе драки военнослужащий достал травматический пистолет и произвел восемь выстрелов в обидчика. Пули попали в живот, спину и левое предплечье. Военнослужащий с места преступления скрылся. После просмотра записи видео с камер наблюдения по горячим следам он был задержан. По данному факту проводится проверка. «Три пятерки, да, субар, это, как, у вас,